Привіт! Ви дивитесь програму «Походеньки до сімейки. А це значить, що прийшов час знайомитись з талановитими та цікавими людьми. Цього разу ми познайомимо вас зі спортсменками, активістками та просто красунями Вікторія Кащеєва та Марина П'ятаченка розкажуть про свої перші тренування та найвизначніші досягнення. Тож не перемикайтесь, ми підготували багато цікавого. Самовдосконалення та постійний розвиток ось головні пріоритети сестер тренажерний зал, змагання, зйомки новин та передач. Кожна зайнята своєю справою. Тож вдома їм сидіти ніколи. А тому упіймати дівчат ми змогли тільки на їхньому робочому місці. Одну застали у тренажерному залі, іншу у телестудії. Красиві завжди усміхнені та бадьорі Вікторія та Марина дуже схожі. Не лише зовні мають навіть спільні захоплення, а саме спорт. Утім, любов до спорту це у них сімейне. Спортивна то, це не только родители, не тільки сестра, це родной дядя, лижнік, бабушки, дідушки, э, мастера спорта по спорту, атлетике, То есть всі були на самом деле спортсменами, тож дівчатам не залишалося нічого іншого, як продовжити спортивну династію. Першою до спортзалу відправилась Вікторія. папа, веди меня на легкую атлетику. Все, я не хочу. Я до этого занималась большим теннисом, пробовала, пыталась ходить. Это, кстати, было самое долгое, что где я задержалась, там где-то около полугода. Потом сказала, нет, все, мне не нравится, как-то скучно, как-то веди на легкую атлетику. И привели меня к первому моему тренеру, к Верхоланцеву, Виталию Владимировичу. Вот. И началась, так скажем, жизнь спортсмена <свят>, с маленького возраста. Ну, так, как бы, заметили, что шустрая и, в общем, как-то по так получилось сразу, что, в основном, я бегала сразу с детства. Пробовала там играть и в волейбол, и в баскетбол, но это как-то, вот, это командный вид, я все-таки, наверное, так скажем, за себя, чисто за, за себя, личником, так как говорится, люблю выступать, вот, ты от от, от, сам от себя зависишь. А вот Марина, навпаки, с легкой атлетики перешла до командного виду спорта. Ей больше сподобался баскетбол. Что привлекло в баскетболе, даже не знаю на самом деле. Как-то вот чувствуешь себя в игре нужным, что ли. Вот, Как-то чувствуешь, что это твое, наверное. Но вот ушла с легкой атлетики, потому что поняла, что я свое уже отбегала. То есть как-то тоже такой наступив момент, коли і травми були, і вот не клеилось, можна так сказати. І вот ти поняв, що все, ти бігаєш, дальше далі будеш сам себе как то утруждать, і лучше нічого не буде, вот в і момент я пішла на баскетбол. Сьогодні Вікторію Кащієву знають і в Україні і за її межами. Вона входить до національної збірної України, багаторазова чемпіонка Європи з легкої атлетики. Наразі готується до наступного легкоатлетичного сезону. Втім, її спортивне життя почалося саме в сумах. Тож вона з ностальгією згадує свої перші змагання. Именно конкретно соревновання складно спомнівати. але так як я прийшла зимою, то я думаю, що це було на стадіоні Авангард. Э, Откривалась два зали. Один в первый, ну как бы там, вот баскетбольный и футбольный. И между ними открывалась дверь. И один человек бежал 30 метров, а второй человек бежал 60 метров дальше. То есть один возможность была у одного человека пробежать мимо этих дверей и в коридор выбежать для того, чтобы остановиться. Вот. И вот так вот мы соревновались в зимний период, пока не было манежа, в тренажер, в двух открытых залах. Вот. И, конечно, это запомнилось. Я тогда очень хорошо пробежала, даже быстрее, чем вообще ожидала. Там кого-то там обогнала. И я практически сразу, когда пришла, я выполнила то ли первый юношеский, то ли... Ой, нет, это что-то я слишком... Навірно, второй второй юношеский розряд. Вот і що очень сильно удивило, это помню, Ну так вот, это запомнилось. Это как бы приравнивалось к хорошему результату? Тим ты ти такой карапуз, три месяца тренуєшся. Тут на тебе здрасте, тебе розряд сразу, Пожалуйста, щоб залишатися в строю, кожен спортсмен має працювати над собою. Тож тренуванням та самовдосконаленням Вікторія присвячує чималу частину свого часу. Ну, именно подготовительные периоды, вот когда мы работаем конкретно для того, чтобы готовимся к соревнованиям, так скажем, то это, наверное, занимает большую часть времени. Ну, вообще, в общем, тренировки в среднем, в среднем длятся по два часа практически каждый день. То есть бывает так, либо у тебя одна тренировка в день, бывает, есть ли две. На сборах у нас зачастую по две тренировки в день, по два часа и в четверг может быть одна, в воскресенье, выходной. Если же там разгрузочные недели, то варьируется это все, ну, по одной тренировке у тебя в день. Но как бы тренировочный процесс же не заканчивается, пришел домой, лег на кровать. То есть все, весь день ты практически занят, ты пришел с тренировки, но ты должен как-то себе либо восстановиться, помочь. То есть это либо сауны, либо бассейны, ты идешь на массаж, какие-то процедуры, какие-то пошел к доктору, что-то там у тебя болит, тебе там что-то намазали. То есть это, это процесс, это постоянный процесс. Ну, тренировка не заканчивается весь, весь тренировочный процесс начинается именно тогда, когда ты приходишь с тренировки То есть все сделать для того, чтобы на следующую тренировку выжить и прийти Так скажем, это грубо, но иногда это по-другому не скажешь Потому что бывает очень тяжело именно восстановиться Марина завжди рівнялася на сестру, хоча по її стопам і не пішла, обрала свій шлях. Втім, без спорту не обійшлося. Віднедавна вона працює журналістом та ведучою спортивних телепрограм. Прийшла журналістикою, тому що вчилася на редактора і потім вспомнила, вже коли вчилася в ході учоби, вспомнила, що коли я хотіла бути журналістом в детстве. Был какой-то детский журнал, и в нем, помню, поздравляли, поздравляли все с днем журналиста. И я такая решила резко, что я хочу быть журналистом. Ну, как-то так и получилось, как оказалось. Потом очень мне повезло, я по своей стихии, я в спорте, я больше базируюсь на тут. И для меня это важно, потому что я там чувствую себя увереннее. Свою профессию Марина обожнила, в Тимзи, не обходится без курьезов. Перед каждой съемкой ты всегда волнуешься, потому что это ответственность, да, ты, ты работаешь на ну, каком-то мероприятии, и иногда бывает очень круто, когда ты оказываешься там, где ты понимаешь, что если бы не эта работа, ты там бы там не оказался. Вот, ну, и есть такие моменты, когда ты действительно получаешь удовольствие от работы просто ты понимаешь, что ты счастлив. Да, вот недавно снимала пауэрлифтинг и никогда бы не подумала, что вот эти силовики, которые там тягают машину, это будет настолько, не знаю, все на, на адреналине, это столько было радости в тот момент. А насчет курьезности, я даже не знаю, мне запомнилось то, что меня посадили в байдарку и пытались научить меня крепсти. Вертеть правильно весло в руках я научилась, но поплыть я так не смогла, потому что я побоялась, что я перевернусь. Вот, и я вцепилась в этот бортик, э и все, сказала никуда не поплыву. ке трапляються і у спортсменів на вирішальних змаганнях. Ну от, як-то було на чемпіонаті України, а, не сказали, що здвинули старт фінал на на в общем, дальше, ближче на час. А ти сидиш себе, знаєш, по времени, когда тебе нужно начать разминаться, начать розминку. Ми приходим, а все уже стоят первіз забег. Ну, вернее, не забег, а уже финал финал был. То есть перед нами мальчики стартовали, а мы. А мы только пришли на стадион там за 40 минут за разминки. А они уже стоят, обутые в колодках. В Шиповках они уже стоят готовы, вообще не поймем, что случилось, в чем происходит. Девочки говорят, так остатки же перенесли, говорю, а говорить об этом, говорю, не надо. Но, ну, в общем, разминка была сокращена до 10 минут. Это было все, вот ну, просто, я не знаю, метеорской скоростью. Там что-то погнулись, два два прихлопа, три притопа и побежали. Ну, и на адреналине, я вам хочу сказать, мне неплохо тогда пробежала. Вот. Зачастую такой, такой всплеск эмоций сопровождается хорошим результатом. Вот. Девчата следкует за розводком одноодной. Ну, рассказывала про сестру и в студии было, но ну, она сейчас не, ну, по другой фамилии, она сейчас же не Пяточенко, а Кащеева, поэтому ну, мне легче говорить. То есть не то, что, там, что все думают, что сестру пиарю, а заслужила, значит говорю. Вот. В студии была и она участвовала в программе, и это было... Ти стоїш перед тобою зеркало стоїть. Ну, вот, а розказувати було про те, що у Вікторії за плечима визначні перемоги, якими пишаються не лише рідні, а й вся країна. Ну, на даний момент у мене есть... є медалька з Всемирної універсіади, яка була в Казані. Вот. Ми з дівчинками виграли там естафету 4 по 100 метрів. Вот. Это, так скажем, самая, ну не то, что самая значимая, но медаль, которая есть на руках. Вот. <laughs> Потому что было еще командный, два командных чемпионата Европы, за которые награждают команды. То есть это командный зачет, но личных, лично спортсмена не награждают. Ты занимаешь там место, да, но личного награждения нет. Но таких, таких было, так скажем, два командных чемпионата Европы, на которых мы тоже заняли первое место. Вот. Поэтому как бы они тоже имеются. Ну, что еще такого? Ну вот, вот эта медалька, наверное, то, что можно показать и это... пощупать. Марина сестрой каже, вона та, на кого можно рівнятися. Сестра в спорте это для меня, наверное, ну обычно то, сестра там должна быть. Вот я не представляю, чтобы моя сестра занималась чем-то другим, хотя она очень талантливая, она может. Э, многие сделают вещи, которые не касаемо спорта, она, она хорошо вяжет, она там делает какие-то аппликации, она делает красивые бокалы из каких-то там рисунок, типа красок, рисуночков, вот, она очень талантливая, то есть, но ее место в спорте, и вот она там должна быть. И много легкоатлетов ведущих. Наталья Добрынская, Елена Синваева. Это такие, которые запомнились мне, да. Баскетболистов тоже много было. Вот как-то, ну, ты смотришь, на да, ты равняешься, тебе из-за этого там тоже нравится определенный спорт. Ну, сестра определенно тоже. На нее нельзя было не равняться. Родина, в якій одна сестра спортсмен, а інша спортивний журналіст незвичайна. Поки одна підкорює вершини на чергових змаганнях, інша розповідає про це в ефірі обласного телеканалу. Подібному тандему можна позазрити любіть своїх близьких та рідних та разом підкорюйте нові вершини.